Приехали намывать машину. Мы, конечно, хотим освежить кресло. Уже год не освежали. И она очень хорошо чистит. О. Знаете, что любит больше в жизни? Вот, что он любит больше всего в жизни. Пекарню сложно пройти мимо. Там есть выбор. Маленький пакет и большой пакет. Мы, естественно, взяли большой пакет. Хорошо. Мы едем в Петриков-Трибунальский. Вот. Решать нашу там проблему. Нужно сделать транскрипцию моего свидетельства о рождении. А в Лоде не делают, потому что оно старого образца советского. Классный город. Да, классный город. Спокойной, размеренной жизни. Мы бы хотели вот переехать вот в такой небольшой город, где все есть, но при этом он такой вот кроханютка. Найду ли я тут где-то работу себе? Приехали на новую мойку, намного дальше от нашего дома. Но мы посмотрели, у нее очень хорошие отзывы. Приехали намывать машину. И здесь действительно классно. Тут можно регулировать время. Вот на кнопочках. Тут можно регулировать и время. И тут вот эта вот турбопена, она офигенская. Я уже не снимала, но машина была вся в пене. И тут мы воспользовались воскованием, сплукиванием, понятно, и наблещать тоже попробовали. И вот сейчас было, воспользовались этой функцией, которая можно, чтобы машина блестела, на блестящем, не знаю, как назвать. Вот. И сейчас будем вытирать. Отъедем. Как тебе? Мне очень нравится вообще. Просто огромная разница с тем, что мы мыли. Просто есть возле нашего дома, и там тоже написано пена, но там никогда нет этой пены, там какая-то вода с порошочком таким разлетается. А тут прямо пена была, прям шуба такая. Вообще классно. И вообще, даже вот сейчас всеми функциями, что мы воспользовались, нам очень нравится. Короче, это, наверное, минут 10 ехать от нашего дома, но, наверное, мы будем ездить. Ну, либо возле карты. И намного удобнее. Тут еще можно регулировать время, но и карты, и этим денежками бумажными можно расплачиваться. Тут можно потом отъехать, мы тоже планируем отъехать и посушить еще машину. Мы всегда, кстати, вытираем. Тут можно пылесосом тоже воспользоваться. Но у нас дома свой. У нас, кстати, сегодня, помывочные работы с машиной. Мы сейчас приедем домой и покажем, кстати, что купили. Мы тут рынок недалеко, на рынке были. И приедем, будем нашим пылесосом моющим, будем внутри еще мыть, потому что мы целый год уже там не мыли, не пылесосили, но не мыли. Короче, там действительно грязновато, видно, вон пылька. Хочется еще освежить наши кресла. Вот, дел вагон хватает. Ребят, мы в шоке, она так блестит, она никогда так не блестела. Сашка, мне кажется, она никогда так не блестела, как сейчас. Супер мойка. Эта мойка находится... А есть адрес этой мойки? Мыня, Кроко, что-то сколько. Вот, так называется. Она вроде одна. Ребят, Саша, смотри. Тут за деньги можно взять вот эту салфетку. Я же вам рассказывала, что мы перед мойкой еще заезжали на рынок. И вот там на рынке есть такая пекарня, которую мы уже не первый раз ходим. Пекарню сложно пройти мимо, так сказать. Там Монка так называется. Раньше мы там покупали Наполеон, Медовик по таким кусочкам. А потом мы увидели, что они в Too Good To Go представляют свою продукцию. Там не так, что, знаете, вечером можно только купить. Там можно купить в любое время, в их рабочее время. Я так понимаю, они что, просто специально выпекают для вот Too Good To Go. Мне так кажется, не знаю, я не уверена. Фудси, не Too Good To Go. Другие пекарни в сети есть и там. Так, в общем-то, и мы уже второй раз воспользовались, купили огромную пачку. Там есть выбор, маленький пакет и большой пакет. Мы, естественно, взяли большой пакет, потому что мы любим поесть вкусняшек. Ладно, сейчас покажем. И мы были на рынке, можно показать, что купили на рынке. Такие, посмотрите, какие огуречки. Мы же фанаты огурцов. Такие они малюпусечки, как Чупсик. Чупсик, знаете, что любит больше в жизни? Вот, что он любит больше всего в жизни. Огурчик, он их обожает. Но мы ему редко даем с его этим желудком.
Но, кстати, по чуть-чуть даем иногда, и все нормально с желудком. И килограмм борувки. Представляете, я сейчас съем одну. Боже, как я люблю эти ягодки, такие вкусные. Ну, давай. 16 злотых. 16 злотых за килограмм, а в магазине 25 за килограмм. Но мы берем, ну там по 300 грамм расфасованно продается, мы берем. Итак, вот эти 2 пакета нам попались в Фудсе, в этой пекарне Монки. Первая. Это как пицца мини. Мини-пицца с оливками, мне кажется. И с халапенисами, не? Не знаю. Не смешно сейчас было? Да. Как я сказала. Ладно, давай дальше. Сладкая. Это Банан что? и джем. Банан и джем. Покажи нам. О, какой-то джем. Я думаю, это слива. Но пахнет балдежно. Угу. Так, это что ягодное, вижу красненький. Конвертик такой. Конвертик. Слоёный. С какой-то ягодкой. Мне кажется, даже джем красный. Слушай, так наркоман булочный. А, мы только кофе попили и с сыром. Чтобы потом эти булки пожрункать. Тоже ягодная. Ага. Это такая длинная, как слоенка такая. Класс. А еще так понюхай. Хорошо. Булочный наркоман. Так, и дальше уже хлеб. Дальше неинтересно, ребят. Но это вкусный хлеб. Хороший. Это вкусный. Вообще эти хлеба очень вкусные, кирпичики. И тут мы посмотрели заранее, тут тоже 2 кирпичика. Но Не они стоит. бывают разные. Да? Ну, с семечками. Вот с семечками очень вкусный. Это С такой. семечками. С семечками? Да, 3 просто буханки Ну, хлеба как-то дали. Хотя бы разные. Ну это как-то в прошлый раз было интереснее. И Обидно. более ценно. Ну, Да. как бы, Не, ну это нам есть очень долго. Это не так, что мы сейчас сели с кофечком за раз. Это ну, долго. там, типа, заявленная стоимость, наверное, 60 злотых, Мгм. а цена в Фудсе 25. Ну это Ну, около за 60? 60 стоит, наверное. Ну, да. Ну каждый типа, по 10 злотых. но они там. могут иногда положить там и под 100 злотых. Мгм. Вот в тот раз нам Да. положили намного. Очень много Мгм. было соленых и сладких булок. Именно прям было, ягодянки Там попались. 4 соленых больших таких Угу. и 4 сладких. Сейчас же все фанатеют от ягодянок. Но мы, конечно же, тоже. Потому что это очень вкусно. Там столько ягодок внутри. Но мы, ну, Это черника или там да, разное? да. Но мы, если бы мы знали, что тут Да. не будет, может, Но мы бы ради взяли. этого, на самом деле. Мы думали, что нам в Вдруг тот раз нам попадётся. попалась ягодянка, и мы тоже думали, что попадется. Ну ладно, в следующий раз поедем на рынок. Блин, съешь, такая вкусная. Я уже подъедаю которую штучку. Вообще сладкие, такие большие. Вообще балдеж. Будем ездить на рынок за борувками. Вообще вкусняшка. Ну еще арбуз купили, но это не на рынке. Что еще там купили, давай покажем. Побыстрее уже показываю. Очень интересно. Горшок я купил, чтобы присадить свое растение. Сметана, яйцо и арбузик. Кстати, наш лайфхак. В Бедронке продаются арбузы уже резанные по частям. И можно видеть, как выглядит этот арбуз. Потому что когда он вот такой целый, сколько раз мы покупали, блин, постоянно то зеленый, то фиолетовый. И очень редко, когда сладкий. А тут можно посмотреть, И увидеть. всё равно не Ну да, выбираешь. тоже не всегда, не 100%, но все равно ты как бы видишь, какая тонкая шкурка, не тонкая, там, оценить количество косточек, оценить, нравится тебе этот кусочек или нет. Ну, ладно, давай чайник ставим. Работаем. Ой, все, мы уже в гараже, уже расчехлились. Чупсиком посадили, чтобы он это сторожил, чтобы он потренировался, так сказать, вспомнил своих предков. Сторожевая собака. Я уже прошла пылесосом. У нас есть вот пылесос, мы в Лидле покупали. Но он не моющий. Все в нем хорошо, но он не моющий. Но у нас есть специальная насадка, поэтому мы как бы это вручную делаем. Он и выдувает, и вдувает. Короче, очень удобно. Вот я уже ту сторону прошла.
Сейчас буду проходить вот эту сторону. Вы видите, вот от этой вот пыли избавиться. Та сторона я подвинула, и вот уже как красиво выглядит. Вот. Ту сторону... Ой, ну упала. А, вот еще коврик поднять надо. Вот, еще перейду. И получается самая чистота вот у Сашки. Ну, понятно, он больше всех пользуется здесь. И плюс мы, конечно, хотим освежить кресло. Уже год не освежали. Видно вот такие вот всякие пятна. Несимпатично. А Сашка решил протереть под капотом, чтобы было более-менее симпатично. Ну, чтобы аккуратно было. Вот. Поэтому мы сегодня занимаемся полностью мойкой машины. Да, Сашок? Как ты думаешь, мы быстро закончим? Быстро, вряд ли. Быстро, просто я еще такой пылесос. Сашка тут моет под капотом. А, кстати, вот видите, у него есть такое специальное средство. Помните, мы говорили, что мы фанаты этого К2? Ну, просто у них есть средства для всего одной фирмы. И вот, Сашка, тут даже нарисовано, что специально для внутренностей. Короче, все, что есть под капотом, вот это протирать плын для мытья сильникой. Вот, Сашка, его протирает этим плын. Ладно, отдохнули, идем работать. Я уже начала пылесосить, распылила воду и пылесошу вот такой насадкой. Воду забираю. Давай, а Сашка вот так, вторую сторону, он распыляет вот такой раствор специальный. Или чё, кого? Кстати, подголовник у тебя не... Да? бачу. Да пофиг. Наверное, стоит. Ну, лучше стоит, да. Ладно, потом у меня еще. О, матко! Чё так жестко? Ну, она пена, конечно, нейтральная. Ну, короче, вот таким распылителем распуливает вот этот раствор. Даем где-то минут 10. И потом водой смываем и насадкой убираем. Вот и все. И уже, смотрите, какая чистота. Уже красота вообще неописуемая. Ой, так хорошо, когда машина чистая. Еще пластики повытираем. И забыла вам сказать еще про важный этап. После того, как нанес раствор, ты кричала. Было ничего не слышно. И было ничего не слышно. После того, как нанес раствор, Саша вот этой вот вертаркой, крантаркой. Мы такую щетку купили на экспрессе. И вот он чистит. В том году мы это делали вручную. Помнишь, Саша, щеточками? Это было жестко. А сейчас это очень быстро. Вот этой щеткой включай. И она очень хорошо чистит. О. И видите, она так и пену распределяет и чистит. Все шикарно. Ну и как вам? Чем это вам не клининг-сервис? Привозите свою машину, задорого вычистят. Да, Сашка? Нет. Задорого? Ну, за очень. За очень дорого. Не очень грязно. Да можем одолжить этот пылесос, если нужен. Да что нет, там не жалко. Только верните потом. Всем привет. Сашка за рулем уже не будет здороваться. Но знаете, он здесь. В общем-то, сегодня вторник. Рабочий день у меня. Но я сегодня на вторую смену. А Сашка взял выходной, потому что у нас тут выявилась такая небольшая проблемка с документами. Но мы потом подробнее все расскажем уже. В общем-то, сейчас мы едем в Петриков-Трибунальский. Вот. Решать нашу там проблему. Ну, в общем-то, в 2 словах расскажу. Мы едем в Ужонт, потому что в нашем Ужонте не приняли там наши документы. Ой, короче, ладно, долгая история, но это обязательно нужно рассказать, потому что я думаю, что это, с этим могут столкнуться многие. А еще самое интересное, что мы едем в Ужонт с отличными оценками, что вообще удивительно для Ужонта. И мы даже звонили им, ну, чтобы узнать, чтобы, знаете, не просто так ехать. И когда звонили, они были такие вежливые, такие милые. Мы вообще подумали, сейчас быстренько им тоже поставим хорошую оценку. Хорошо, что из Лоди ехать недолго, минут 40-50. Вот мы едем. Еще сегодня нужно успеть на работу. Но я думаю, что мы должны все успеть. Сделали все документы. Все, что, надеюсь, ничего не забыли. В общем-то, на душе какое-то, знаете, такое немножко, знаете, пока проблема не решена, в душе такая вот тяжесть висит. И вот как раз-таки этот нерешенный вопрос такая вот делает вот такую тяжесть. Ну еще плюс на работу. А работа мне еще больше делает тяжесть на душе.
Жалко, что вот нельзя, вот, знаете, вот как у Саши, просто взял, типа, выходной, и все, и делай там свои дела. Вот такого у меня, конечно, нету, к сожалению. Ну расскажи, Сашка, у тебя это лучше получится? Зачем мы сюда приехали и искали долго парковку? Нам, ну, конкретно мне нужно сделать транскрипцию моего свидетельства о рождении, а в Лоде не делают, потому что оно старого образца советского. Я успел, так сказать, не вовремя родиться, судя по вот этому делу конкретному. Но спасибо как бы работнице этого ЗАГСа в Лоде, она подсказала, что можно обратиться сюда, в Петриков, позвонить, узнать, принимают, то, что они принимали раньше старые эти свидетельства. И я позвонил, очень мило мне все объяснили, что приезжайте, и судя по всему, тут еще и намного быстрее получится это сделать. Нам 2 документа надо, еще свидетельство о браке. Вот. А у нас еще, знаете, у меня тоже есть проблема. Получается, мое свидетельство о рождении, оно заламинировано. Кто бы мог подумать, что это может быть проблемой? Оказывается, заламинированный документ тоже не принимают. Вот. И он не разламинируется нормально. Мы пытались, но у нас ничего не получилось. Слишком дряхлый. Дряхлая бумажка. Ой, короче, вот проблема на проблеме. Ребзя. Ладно, поехали. Пойдем в этот ужонт. Решили тут прогуляться по городу. И смотрите, квятомод. Классно. Цветочки можно купить в автомате. Пожалуйста, даже на украинском языке можно почитать. Если не знаете других языков. Классно. Сами видели, мы были на рынке, мы случайно туда попали, из Ужонта вышли, и там рынок сразу. Значит, огурцы 7,50. Да, 7,50 стоили. Купили 2 килограмма огромнейшей боровки, мы на нее подсели. И купили, не знаю, сколько он там, большой такой кошек, классный малин, 13 злотых, а это 16 кило. Нам тут повезло, прям паркинг бесплатный. Вот, и место было прям вот 2-3 минуты от Ужонда, вот за этим домом прям Ужонд. Пойдем погуляем, посмотрим на городок, пока у меня еще есть время до работы. Хотела буквально вот пару слов сказать, пока мы проехали и прошли тут недалеко. И, знаете, так чистенько, аккуратненько. Классный город. Да, ну, классный вот город. Спокойной, размеренной жизни, конечно, вообще намного супер. лучше подходит. И вот, собственно говоря, сам Ужонт. Вот сюда мы С лучшим ходили. рейтингом среди Ужондов. Я считаю, что это стоит, да? Это даже лучше, чем я ожидала. Ну и по нашему опыту тоже было все максимально дружелюбно. Ну, по крайней мере, вот этот инспектор или кто там был, молодой пан, вообще супер приятный, с юмором. Там нам все объяснил, даже больше, чем мы хотели. Да. Спросил, как вообще, какая ситуация с документами у Оли. Почему мы не привезли мою, да. В итоге у нас проблема с переводом. Ну, мы подозревали, там отличаются написание имен родителей некоторые. И я думал, может, переделать этот перевод. Сейчас уже точно потом подумали, переделать. да, может, нормально. Попробуем. прокатит. Ну, типа, пробуем. В итоге что? Мы все подали. 89 злотых за свидетельство о рождении с заполнением данных матери. И вообще сказал, через пару дней может быть готово. Там, СМС Представляете, или как звонок. быстро. Ну, А еще самое интересное, он нас сам поймал. Мы там ходили по Ужонду, искали, куда нам войти, чтобы эти документы подать. Он нас сам узнал, что мы хотим, что подошел хотите? к нам Всё, и говорит, все, заходите, делаем. это ко мне. Там удобно, касса Да. прямо напротив, Да. в одном кабинете. Ну и в итоге мы думаем, сейчас план такой, переделать перевод, и там через неделю опять сюда приехать. Да. Не знаю, Ты сказал перевод какого документа? О браке. о браке. Ну, просто мы его переводили в Да, первые да. месяцы. И нам неправильно имена И вписали. у нас не спросили, как в Да. паспорте имена, и Ну, писали, мы сами как не хотели. сказали тоже. Да. Сейчас я уже все это знаю, поэтому. Короче, я не знаю, я в этот Ужонт готова час ехать без лодки. Ну, Лишь бы еще в этот раз Ужонт, и приедем. там круто. Ну. Надо И опять людей выходной мало, или да. как. Ладно, пойдем гулять. Петриков, один из старейших городов Польши, упоминается еще в 13 веке. Казимир Великий даже построил здесь королевский замок. При Ягеллонах здесь собирались польские сеймы и происходили выборы польских королей.
А еще в городе был основан коронный трибунал, который собирался в течение 214 лет. Именно поэтому после Второй мировой войны к названию города и добавили Трибунальский. С 1975 года город некоторое время даже был столицей воеводства. Но вот еще один интересный факт. Петрков-Трибунальский называют польским Голливудом из-за частого использования его в качестве кинолокации. Здесь сняли множество картин, включая культовую польскую комедию «Ва-банк». Его старые улицы, площади и здания стали идеальными декорациями для десятков фильмов, особенно исторических. Даже в наши дни режиссеры не забывают про Петрков. Здесь проходили съемки сцен для популярных современных сериалов. Так что, гуляя по этим улочкам, можно почувствовать себя частью огромного мира кино. Петрков – это город, который хранит в себе великую историю, но при этом остается очень живым и современным. Мне кажется, это и есть его главная особенность. Блин, так хорошо снимали, все, поняли Ганскую. Представь, какой-то дядечка, и давай экскурсию проводить по городу. Ну, у него, наверное... Ну, слушайте, мы же вежливые люди, мы же не можем, ну, ему как бы сказать извините, мы... ну, как бы спешим, мы тут ненадолго. Хотя мы уже намекнули, что мы ненадолго тут. Он сначала начал про фестиваль в Лоде. Ну, мы такие, да, как он вообще понял, что мы с Лоди, я вообще не поняла, может, слышал? Или случайно? Про Но. свои впечатления. Ну, просто что тут. Ну, тут Да. скучная жизнь, наверное, вот он. Да, вот он нас нашел. Типа такие, о, привет, тут снимают. Снимать, наверное, странно. Ну, он такой, знаете, типа стал нам рассказывать, там, посмотрите то все. И мы как бы согласны с ним. И было бы больше времени, мы бы и больше тут и походили. И он говорит, тут мне скучно жить. Говорит, конечно. Ну, короче, спасибо этому дядечку. Но он такой приставучий. Я так понимаю, что мы уже не успеем в свои часы. О, посмотрите, ну, красота. Так, ладно, идем в какой-то замок. Он нам тоже, кстати, посоветовал. Так что мы идем. Он говорит, он тут не... А, вот, наверное, нет? Он сказал, что... А, вот Королевский замок. Замок, наверное. Вот он сказал. А, или нет, это костел, наверное. Крест. Да, это костел. замок. Ладно, пойдем посмотрим костел. Вообще не похож на королевство. Не, ну вообще очень достойный город. Вот так вот провести пару часов. Мы вообще, Сашка, обсуждаем, что мы бы вот именно, если бы покупали и свое место, покупали бы свой дом или квартиру, то мы бы хотели вот переехать вот в такой небольшой город. Нам нравится вот это спокойствие. И да, ну понятно, что здесь нет развлечений, там нет, ну тут есть торговый центр, есть Всё есть. все магазины, там больницы. Ну вот именно вот в такой вот небольшой, где все есть, но при этом он такой вот кроханютка. Нет, тут есть старый центр и современные тоже все дела были. Пойдемте зайдем. Инфраструктурные. Класс, как красиво. А вот школа имени Коперника. Это, кстати, тоже нам вот этот дядечка рассказал любезно. Вот он, наверное, сидит, Коперник. Думает, в небо смотрит. Слушайте, тут столько парков. Вот этот парк вообще приятный, приличный, такой с цветочками. Школа такая большая. Вообще огромная. В таком красивом месте. Посмотрите, как аккуратненько вообще. Это уже не первый парк, который мы видим. Очень-очень приятный город. Вот вам, пожалуйста, здесь и скандинавские туалеты. Ну, работает. Платный. Да платный, понятное дело. В Скандинавии бесплатно. Не, я думаю, платный. Ну, 2 злотых. Но в Скандинавии бесплатно. Но в Скандинавии нельзя сравнивать. Что ты делаешь? Вдруг откроется Ну, нам не бесплатно. надо, но интересно. Наша машина поехала, тут-то стыбзил. Машину нашу. Все, мы уже едем обратно домой. Конечно, можно было больше погулять. И вообще по плану должны были еще чуть больше увидеть. Но, как я уже говорила, этот дядечка сбил нас с пути. Ну, ничего страшного. Дай бог ему здоровья. Он, кстати, рассказывал, что он после операции на глаз. Так что всего хорошего. И знаете, что я тут еду? Мы ехали, я смотрела, ну, город-то небольшой, сколько стоматологии. Думаю, вдруг мы когда-нибудь будем жить вот в таком небольшом городе, потому что, ну, нам нравятся такие небольшие города. И такая думаю, найду ли я тут где-то работу себе. Но знаете ли,
Мне же придется искать всякие стоматологии, где работать можно. И тут прям очень прилично. Очень приличные стоматологии, разные, даже есть такие современные. Конечно, хотелось бы более-менее современном месте работать, но там как жизнь покажет.